Внимание, анекдот. В общем, зона, лес, поляна. На пороге старой сторожки сидит кровосос. Тут из дома выбегает маленький кровососик и к папе тормошит его. Пап, покажи сталкера. Пап, ну покажи сталкера. Тот в сторожку выходит, показывает. Это как медом помазал. Сыграю-ка я вам, други. Наша служба и опасна. И на первый взгляд на второй как будто тоже не даже и не Эх, душа просит музыки. Да.